на баварской земле уже долгие годы Лебединый утес воцарил среди гор. И волшебного замка гранитные своды охраняет готических башен дозор. Миллионы паломников мирно взирают на строение яркой земной красоты, и веками небесная синь озаряет воплощенное диво заветной мечты. Иная сторона заслуженной медали. В дебрях российского захолустья народы о милости вечно мечтали, влачили судьбу свою тяжкую с грустью. Чья молитва дошла до небес неизвестна, но к земле прикоснулся солнечный луч, и наш край расцветает грациозно, чудесно, и исчезла завеса удручающих туч. В переводе с баварского, с русским мотивом, Лебединый утес приобрел красный цвет, и на берег песчаный к плакучим ивам стал театр, надев мрамор белых манжет. Долгожданный подарок и сожаление, что так редко является в мир чудеса, и, конечно, расхожие ныне суждения и восторги и радостные голоса. А театр на счастье людей удивляет, дарит сказку для иных гостей, и овации в заре не умолкают, и сияют глаза восхищенных детей.